Всем привет, меня зовут Смирнов Илья, я врач-сомнолог, и сегодня я хотел бы простым человеческим языком рассказать вам в этом видеообзоре про средства от храпа. Я собрал несколько средств, которые нам позволят узнать, что же такое храп вообще в принципе, как его предупредить, можно ли его победить. Ну и давайте начнем. Мы начнем с тяжелой артиллерии, с СИПАП-терапии. Многие, наверное, уже слышали, что это такое. Но не так много из вас видели, тем более воочию, вот прямо здесь и сейчас. Итак, это аппарат, который создает воздушный поток, который проходит через маску, когда пациент спит в ней и вот так вот к носу прикладывает. Для чего это нужно? Вообще, храп – это звуковой эффект, который возникает из-за того, что в верхних дыхательных путях сжимается дыхательный просвет. Это может быть из-за ожирения, это может быть из-за воспаленных миндалин, из-за язычка укрупненного, удлиненного, вот то, что болтается между миндалинами. Это может быть из-за челюсти, ее особенности развития. Если остановки дыхания тяжелые, то есть человек начинает плохо спать, он не высыпается, у него дневная сонливость, он буквально вот так вот засыпает вот прямо во время вот работы, тогда ему нужен СИПАП-аппарат. Он работает от сети, ставится на прикроватную тумбочку и позволяет человеку заснуть без остановок дыхания. Он не пробуждается от них, как это происходит, ну и, естественно, он не храпит. Это тяжелое средство, большое, достаточно дорогостоящее, но крайне эффективное. Мы к нему еще вернемся. Давайте перейдем к средствам для предупреждения храпа и остановок дыхания легкой степени. Стоматологические капы позволяют предупредить остановку дыхания путем выдвижения нижней челюсти. Обычно храп возникает, если нижняя челюсть так вот западает и перекрывается дыхательный просвет. Чтобы этого не происходило, мы можем использовать вот такую миниатюрную капу. Вы видите, есть зеленый центр. Он становится мягким, когда мы бросаем его в горячую воду. Одевается капа на верхнюю челюсть. Здесь есть упор для нижней, который не позволяет как раз-таки вот этой нижней челюсти туда запрокидываться. Капа не заменяет СИПАП. Капа может его дополнять и является таким вот простым, элегантным и доступным, кстати, решением. К ним мы тоже еще вернемся. Ну что, даже не знаю, что нам и взять. Но вот эту штуку я купил на Алиэкспрессе, заказал. Называется это дело бандаж. Бандаж нужен для того, чтобы поддерживать нижнюю челюсть в закрытом состоянии. То есть здесь другой несколько момент, мы не выдвигаем ее, а просто поддерживаем ее кверху. Если неправильно одеть эту штуку, то это может привести к тому, что остановок дыхания и храп будет даже больше. Потом это не очень удобно спать, здесь нужно регулировать ремешки. Часто мне задают вопрос, вот если я вот этой вот штукой побрызгаю, у меня пройдет храп? У вас не уйдет храп от вот этой вот жидкости, я не знаю, там, наверное, есть состав какой-то, вот честно, я себе ни за что в жизни бы не стал это брызгать в горло. Что это? Смотрел кто-нибудь фильм «Кин-дза-дза»? Помните, там так вот носили вот так вот? Вот так вот. Такая клипса. Маленькое решение, стоит 50 рублей, может быть 100, ну и эффективность, собственно говоря, вот такая же. Я не знаю тоже, насколько... Вот она все разломалась. Насколько это нужно, я к ней не буду возвращаться. И к этому тоже. Вернемся к СИПАП-терапии. Человек одевает маску носовую, здесь даже она канюльная, и у него открывается рот. А так. Воздух начинает выходить, человек начинает просыпаться. Для этого мы можем использовать бандаж и спать и в бандаже, и с маской. Ну, наверное, это не самое удобное, но самое эффективное. Эффективность СИПАП-терапии при правильной настройке, кстати, настройку должен делать врач. Есть специальные врачебные программы, которые показывают информацию о том, как вы спите, как вы дышите, сколько у вас остановок дыхания и так далее. И корректирует это специалист, сомнолог в зависимости от необходимости.
Ну, вот он настроил вам аппарат, или я настроил, или какой-нибудь другой сомнолог настроил, и вы уснули, открылся рот, купили бандаж, уже все перемотанные в этих масках. Что делать дальше? Дальше вы, собственно говоря, должны спать месяц, 2, 3, 4, и возникает законный вопрос, а я всегда буду спать в этом обмундировании? Тут на самом деле причин для длительности терапии несколько. Основная – это если сама остановка дыхания, да, и храп были из-за того, что скопился подкожно-жировой клетчатке жир, перекрыл дыхательный просвет, то на фоне СИПАП-терапии вы приобретаете бодрость, у вас становится больше сил, вы более активны, и идете в фитнес-зал, там активно занимаетесь спортом, приобретаете изящность форм, и, собственно говоря, есть вероятность того, что вы откажетесь от СИПАП-терапии. Буду ли я все время храпеть, если у меня, например, нет остановок дыхания? Пришел к сомнологу, сказал, нет, есть простой храп, просто храп. Капа будет предупреждать храп и даже легкую степень апноэ, но опять же вопрос, буду ли я это носить постоянно? Ну, в зависимости на самом деле настолько долго, насколько дороги вам ваши взаимоотношения с супругой или девушкой. Это своеобразная инвестиция в эти отношения, потому что женщины не любят эти звуки, они более чувствительны, чем мужчины к звуковому эффекту в ночи, их будящему, и сначала они просто будут вас калечить путем удара локтей в подреберье, а затем они попросят вас уйти в другую комнату или уйдут сами. И это приведет, ну, так сказать, к некоторому расколу взаимоотношений. Стоит ли этого дожидаться? Ну, люди дожидаются, но я думаю, что такие решения вполне себе могут вам помочь. Итак, сейчас давайте еще коснемся плюсов и минусов. Ну, с СИПАП-терапией минусы очевидны. Это достаточно большой прибор, к которому привязаны, наличие маски на лице, воздушного потока. Понятно. С капой минусы тоже достаточно очевидны. Ну, что-то лежит ночью во рту, да, оно прикрепляется к зубам, но какой-то дискомфорт все равно может давать, и, естественно, рано или поздно вы к этому привыкнете, но все равно он будет. Дискомфорт, однозначно. На коже головы, здесь, если есть миниатюрный, да, момент, то тут все достаточно так вот жестко, и таких вот бандажей, которые прям вот мягенькие, аккуратненькие, но почему-то на Алиэкспрессе я не нашел. Плюсами всего этого дела будет являться то, что у вас не будет храпа, то, что вы будете высыпаться и давать высыпаться вашему партнеру по кровати. Мы еще не упомянули, у меня, к сожалению, нету скальпеля, но еще есть и хирургические методы коррекции остановок дыхания и храпа, их мы обсудим в следующий раз.